Здравствуйте! С вами компания «Эко-камин», лидер в производстве дровяных каминов, каминных топок, печей-каминов и изразцовых печей для российского рынка стран СНГ и Европы. Собственное производство с современным импортным оборудованием позволяет поддерживать высокие стандарты качества и производить широкий модельный ряд, а дилерская сеть по всей России и странам СНГ позволяет обеспечить все потребности самых взыскательных клиентов. В этом обзоре мы представляем камин «Бавария 3 стекла» нашего производства. «Бавария 3 стекла» – камин классической конструкции. Он полностью готов к установке и не требует дополнительной дорогостоящей отделки. Камин выпускается в двух цветовых вариантах – черном и графит. Оба варианта полностью идентичны. Топка в обоих случаях футирована фирменным литиевым шамотом производства «Эко-камин» белого цвета. Мощности в 12 кВт достаточно для обогрева помещений объемом до 240 метров кубических. С таким камином холодные зимы не страшны. Классические очертания и оптимальные размеры – ширина 72 см, глубина 51 см, высота 269 см – позволяют органично вписать камин в интерьер небольшой дачи или украсить каминный зал загородного дома. На заказ можно изготовить камин большей высоты с учетом потолка каминного зала заказчика, нарастив декоративный кожух дополнительными элементами. Благодаря продуманной конструкции «Бавария 3 стекла» превосходно смотрится и в пристенном, и в угловом варианте установки. Большие стекла открывают завораживающий вид на огонь и придают изящность конструкции. Ширина фронтального стекла, занимающего почти всю площадь дверцы, 50 см. Дверца открывается в бок. Ее плотное прилегание к фасаду камина обеспечивает термостойкий уплотнительный шнур немецкого производства. Стекла изготавливаются в Германии и выдерживают до 750 градусов Цельсия, что превышает температуру в топочной камере. Камин снабжен системой «Чистое стекло». Воздух подается на верхнюю часть всех трех стекол, обдувая их сверху вниз. Между стеклами и зоной горения формируется воздушная завеса, препятствующая образованию сажи. Под дверцей расположена полка, опоясывающая Баварию с трех сторон. Неизменный атрибут классики каминостроения. Под полкой в холодной зоне расположена ручка управления подачей воздуха на горение. Удобно изменять интенсивность пламени без риска обжечь руки. Большая топочная камера позволяет использовать поленья длиной до 50 см. Мощность камина сочетается с высоким КПД – 80% благодаря современной системе вторичного дожига, или, как ее еще называют, чистое горение. Подогретый воздух через отверстия, расположенные на задней стенке топочной камеры, подается в верхнюю часть пламени. Тем самым происходит дожиг несгоревших ранее продуктов горения, что обеспечивает экономный расход дров и уменьшение выброса вредных веществ в атмосферу и позволяет использовать камин в режиме длительного горения. В нижней части топочной камеры расположен чугунный колосник, который легко вынуть благодаря удобной ручке, поставляемой в комплекте. Зола ссыпается в зольный ящик, расположенный под колосником, а продуманная конструкция ящика позволяет легко и быстро удалить золу. В нижней части, как и полагается у классических каминов, расположена дровница. В «Баварии 3 стекла» предусмотрено два варианта подключения дымохода – верхняя в потолок и верхняя в стену. Диаметр дымоходного патрубка 150 мм, соответствует наиболее распространенным в России дымоходам. Камин снабжен системой подачи воздуха на горение извне, из соседнего помещения, улицы или подвала. Таким образом, «Бавария 3 стекла» может работать, не используя воздух каминного зала. Классический стиль всегда актуален и универсален. Камин легко впишется в любой интерьер. Благодаря вертикальной композиции он и не займет много места в небольшом помещении и не потеряется, будучи установленным в большом каминном зале. А приличная мощность и широкий обзор пламени подарят тепло и создадут атмосферу уюта. И все это не требует ни дорогостоящей длительной отделки, ни сложного и затратного монтажа. Достаточно только подключить камин к дымоходу, и он добавит в дом необычности и волшебства. Подарите своим домашним волшебство.